Прославленная воинская часть не только в Южном военном округе, но и в Вооруженных силах Российской Федерации отметила 76-ю годовщину образования. 55-й отдельный Севастопольский ордена Кутузова вертолетный полк заслуженно носит звание героической авиабазы. Уверен, что нынешнее поколение авиаторов продолжает славные традиции воинов, ветеранов, воспитывается в духе идеалов патриотизма и с честью несет высокое звание военного летчика России. Желаю всему личному составу, ветеранам Кореновского вертолетного полка, профессиональных успехов в деле укрепления обороноспособности и защиты нашей Родины. Крепкого вам здоровья, счастья, благополучия, мирного неба вашим родным и близким. С уважением, полномочный представитель президента Российской Федерации в Южном федеральном округе Владимир Васильевич Устинов. Путь авиабазы длиною в 76 лет сформировал настоящий костяк героев. Беззаветное мужество, высокое чувство долга и профессиональное мастерство. Вот о чем шла речь в поздравлениях, звучавших со сцены. Конечно, не каждая воинская часть может гордиться таким количеством героев, которые воспитала воинская часть. К сожалению, не все они дожили. Они отдали свою жизнь за то мирное небо, которое в данном случае над нашими головами, мирное небо, солнце светит. Поэтому вечная память павшим героям, не вернувшимся с полей сражений. Кореновский район имеет надежных и ответственных наставников для нашей молодежи. На их примере воспитываются дети, которые с восхищением смотрят на грозные вертолеты и сверкающие ордена летчиков, зная, мы под надежной защитой. Когда в прошлом году приехала комиссия Министерства обороны сюда, тыловая, инспектор, который проверял наш полк, зашел, говорит: а как это у вас тут? Что-то, говорит, народу в полку мало. Личного состава вот сейчас вот на лицо у вас как-то маловато. На что это, товарищ полковник? Да все нормально, все хорошо. У меня просто весь полк выполняет задачи, начиная от полигона Теленбар, Забайкалье, это если на восток смотреть, до Сирийской Арабской Республики, а вверх по карте посмотреть, так у меня, говорю, экипажи и на Северном полюсе, в Тиксе. В честь праздника летчиков 55-го отдельного Севастопольского ордена Кутузова вертолетного полка наградили почетными грамотами. Памятные знаки получили призеры международного конкурса летного мастерства «Авиадартс». Вручили очередные воинские звания. Работники культуры района подготовили праздничный концерт. Это лишь небольшая плата за мирное небо над нашими головами. Полки идут стеной, красиво держат строй, и гордо шелестят знамена. Комбат и рядовой, единою судьбой, мы связаны навек, друг мой. Служить России суждено тебе и мне, служить России, удивительной стране, где солнце новое встает на небе синем. 18 героев СССР и 11 героев Российской Федерации. Более 500 офицеров полка награждены орденами и медалями. Это единственное воинское подразделение России, награжденное боевым орденом, орденом Кутузова в мирное время. Нам есть кем гордиться. Кореновская авиабаза – оплот героизма и нашей уверенности в завтрашнем дне.